Напомнил о себе историк Олег Соколов, осужденный за убийство и даже расчленение, тут по-другому не скажешь, аспирантки с ПББГУ Анастасии Ещенко снова попытался смягчить себе наказание. Но суд его просьбу не принял. Речь идет об одном из самых громких дел последних лет. В 2019 году в Петербурге Соколов застрелил свою возлюбленную во сне, там он выстрелил ей в голову, по-моему, если я ничего не путаю, и аспирантку, после чего попытался избавиться от тела, за что в 2020 году получил 12,5 лет колонии строгого режима по статьям о, если кого-то смущает, что там очень, может быть, небольшой срок, я, кстати, тут не перепроверял, давайте, просто есть примеры, когда получают больше за меньше и так далее. Некоторые за полярный круг уезжают за то, что в них плюнет какой-нибудь узбек на яхте. Я к чему? К тому, что надо учитывать то, что он друг Невзорова, Гоблина, в общем, всей этой, не знаю, как бы их назвать, когорты друзей различных криминальных деятелей, если касается Невзорова, то друг ночного губернатора и так далее. То есть вот он крутился в этой тусовке, может быть, это повлияло, что значит человек все-таки хороший, наверное. А студентка, наверное, была похуже. Тем не менее, колония строгого режима по статьям об убийстве и незаконном хранении оружия. Для понимания масштаба истории важно помнить, что Соколов был известным петербургским историком наполеоновской эпохи, доцентом СПБГУ, то есть имел возможность влиять на студентов и как-то используя свое положение, видимо, жениться на студентках. Причем не просто так это говорю, это звучало, что домогался он, в общем, это не единственная была погибшая, там были другие, которых он как-то тянул к себе в свою эпоху. Человеком с публичной репутацией, а погибшая Анастасия Ещенко, его бывшая студентка и соавтор научных работ, с которым состоял в отношениях. Сейчас Соколов, которому 69 лет, подал ходатайство о замене неотбытой части срока в колонии строгого режима на более мягкий вид наказания. Принудительной работы, ссылаясь в том числе на возраст и, по сути, пытаясь выйти из режима строгой изоляции под менее жесткий формат отбывания наказания. Ходатайство поступило во Фрунзенский районный суд Санкт-Петербурга 6 апреля, где осужденный прямо попросил разрешить ему продолжить отбывание наказания не в колонии, а на принудительных работах. Вообще он не туда пишет, потому что недавно один уже вытащил своего дружка, это Михалков, он такой бесогоном себя называет, просто это его область. То есть надо ему писать, наверное, может вытащит, потому что Ефремова он вытащил. Ефремову дали 8 лет, потому что многовато, то есть я считаю, когда давали ему такой срок, это просто глумление было над системой правосудия и наказания, но когда его вытащили на половину срока, то есть поглумились дважды. Это вот мое мнение, не знаю, можете поспорить. Однако там даже не было, просто никак не доказали, что Ефремов вообще за рулем был. Вот, чтобы было понятно, я ни на стороне Ефремова, ни против. Я поражаюсь, как можно над одной и той же судебной системой измываться дважды. Но, впрочем, Бесогону, наверное, можно. За ним все-таки бесы. Если я правильно понимаю его название. Ему оно, видимо, нравится. Однако суд отказал в самом принятии такого заявления, указав, что по закону при нудительной работе не назначаются лицам пенсионного возраста. Вот тебе будешь, что ж такое. Говорят, отдыхай. А Соколов этот возраст уже достиг. У нас в стране, в действующей власти, этот возраст уже все подостигали и поперерастигали. Так что вот, да, я считаю, тоже какая-то несправедливость. Ему уж можно даже какие-нибудь должности занимать в таком возрасте. Впрочем, он так занимал. Соколов этот возраст уже достиг, и статья 53.1 УК РФ не позволяет применить к нему именно этот вид наказания. Попытки смягчить приговор для Соколова предпринимались и раньше. После внесения приговора в 2020 году защита подавала апелляцию с просьбой снизить срок, однако городские инстанции наставляли решение без изменений. Сейчас новая инициатива не затрагивает сам срок в 12,5 лет, а направлена только на замену строгого режима, но и она упирается в юридический запрет для принудительной работы для пенсионеров. У нас пенсионеры некоторые, так сказать, такими, понимаете, масштабами руководят. Что ничего. У всех вокруг ноги трясутся, люди каблуки надевают от усталости, переживания. А там махут, вот так. Что фактически обнуляет это конкретный путь смягчения. На данный момент, я считаю, надо повышать это. Еще раз, уже многим Садовничему в университете повышали, Бастрыкину повышали. Что один Соколов сидит как не свой, как чужой, понимаете? Да что за отношение такое? Он друг там всех товарищей, там этих Гоблинов, понимаете, Пучковых, Невзоровых, всем друг, всем все повысили, а ему не повысили. Что он не повышенный сидит там? Это странно. На данный момент Соколов продолжает отбывать наказание, неповышенный человек отбывает наказание за то, что он размножил студентку, понимаете, и так далее. Продолжает отбывать наказание в колонии строгого режима. Суды демонстрируют, что не готовы менять ни его срок, ни условия, если тому прямо противоречит норма уголовного закона. Это может означать, что дальнейшие попытки Соколова скостить срок будут возможны разве что в формате долгих юридических механизмов, условно-досрочного освобождения или помилования, но и там его преступление в общественный резонанс останется серьезным фактором, друзья мои.
Вот так вот живем тихо, мирно, спокойно вроде как, да, то есть ничего не тревожит, и вдруг такие факторы. Куда деваться?